Мороженое. Едят мороженое. Джи ест мороженое. Нос в мороженое. Еще не лето, лето не пришло, зато уже мороженое едим. Персик на. Что, персик, Джей все съел, ты не успел. Джей, теперь мыть тебя надо, мордочку. Ой, господи. Ой, господи, мороженое, ура. Ура, мороженое. Что, уже лето пришло? Нет, не пришло. Джей, персик, на. Теперь только понюхать тебе осталось. Да. Джей все съел. Видишь, чистая ложечка. Нету больше мороженого. Язычки такие. Такие розовенькие язычки. Такие розовенькие язычки. Такие красивые. Он помыл сам себе носик. Ты посмотри, язычком вылезал. Смотри. Ты мой лапушный. Ты мой хороший. На. Скажи, что ты мне суешь чистую ложку-то? Я уже ее помыл. Нету уже ничего. Да. Ой, так вкусно было. Так было вкусно. Быстрее бы лето, да. Я уже наемся, скажи, мороженого. Ой, как люблю мороженое. Арбузи люблю, виноград люблю. Персик, ты тоже мороженое любишь? Персик. Ну, что ты хочешь мне? Доедайте. Такая. Это мне? Доедайте. Это все мне. Я могу поделиться с зверюшками. Со зверюшками поделюсь. Джей, смотри, сколько тебе много. Хватай его быстрее. Джей на пол уронил. Джей, ну прямо персику. Ну все теперь капец. И персику на голову накапало. Персик, ты теперь шоколадный. Был персиково-рыжий, стал шоколадный. Вот такой у нас был. Такой у нас десерт какой-то. Десерт. Куда он пошел? Что он сделает? Он стырил кусочек мороженого. Ест его втихушку. Быстрее, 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 пока никто не видит. Что, теперь тут надо вытирать? Ладно, сейчас мама помоет. Зато как было вкусно, да? Не надо там лизать. Не надо там лизать, я вытру, сейчас все уберу. Ну да, там же осталось еще мороженое. Капец, сейчас будет мыть ковер. Ужас. Этот медвежонок любит мороженое. А персик съел уже, все ушел. Ой-ой-ой. Персик, было вкусно? Ну, вас теперь обедом кормить не надо. Да, вы теперь поели мороженое. Ланч у вас был мороженый. Да, Джей? Мордочку помыл, ты моя лапочка. Ты теперь чистенький, тебе не надо вытирать. А на ложечке все нету. Ой, осталось чуть-чуть, да. Ты как Винни-Пух, все доел. Да. А ложку тебе что, грызть зачем? Зачем тебе ложка? Не надо, ее надо теперь помыть соусом. Молодец, и ковер почистил даже. Ну, вообще, круто. Джей, круто ты попал на ТВ. МТВ, НТВ. И персик теперь будет 3 часа мыться. Съел маленький. А он, не знаю, наверное, съел. Упало ему на лобик. Наверное, все помыл. Ну, он помыл лапкой. Да, ты моя лапочка, да, такой мой хороший зайчик. Помылся, молодец. Да, вот он его моет сейчас. Конечно, надо было бы обычный пломбир, но шоколадный поели пломбир. А у него теперь нервный тик какой-то на спине. Он теперь моется там. Все помыл. Лапки помыл, носик помыл, ушки помыл, весь помылся. Молодец.